Всем большой привет! Сегодня к нам приходил мастер, суббота. Наконец-то вызвали, наконец-то все сошлось. Переделали нам вот эту занавеску, то есть у нас висела вот здесь, и мы не могли нормально задвинуть в угол, мне это мешало. И я даже закидывала иногда занавеску на шкаф, потому что, невозможно, когда она закрывает практически все. Вот соседи подключились, тоже делают ремонт, продолжают. Поэтому нужно было прям максимально в угол, как я хотела, все сделали. Потом на балконе нам повесили лиану. Сейчас покажу. Холодновато, и тут надо еще пропылесосить до конца. Вот так вот эта лиана выглядит. И я так думаю, что надо будет балкон, что ли, красить. Не знаю, но это по весне уже посмотрим. Или он протек. Вот я не пойму, что это такое. Но это ладно, это уже ерунда. Это уже с нашей стороны будем делать. Вот сюда закрепили веревочки. Что-то они очень низко-низко так свисают. Но они же должны еще, да, правильно опускаться. Так что нормально, наверное. Вот такая она лиана. Мы взяли, по-моему, 1,8, что ли, чтобы побольше всего навешивать, потому что я как приеду с дачи, у меня куча барахла летом, и надо все это сушить. У Тёмыча почему-то перестала гореть лампочка одна из двух, когда две зажигаешь, она перестала гореть. И он скрутил, посмотрел, говорит, все нормально. Мы уже думали, что надо будет ехать в Хофф, там по гарантии что-нибудь менять, а он просто взял, поменял местами лампочки, и все загорелось. Ну, видимо, светодиоды эти западают. То есть Костя посмотрел, сам можешь потом из чего вкрутить-выкрутить. Даже электричество не вырубали, все нормально, то есть просто выкручиваешь, током тут не шарахнет. У Тёмы в комнате, как мы и хотели, повесили вот эту икеевскую полку. Под нее я запихнула расписание, то есть уже никаких булавочек. На булавке пока что только часы висят, но я все-таки повешу. Знаете, вот руки не доходят. Вроде бы купили эти штучки-дрючки, там вот это все клеить. Я еще узнала, что есть вот эта липкая масса, типа пластилина, что-то для постеров, для каких-то легких картин. Тоже буду заказывать, покупать, потому что не знаю, есть ли в магазинах, посмотрела, есть, можно заказать. Цена небольшая, как только закажу, приобрету, я вам покажу, что это такое. И вот так вот Тёма пока что поставил. Это предварительная версия картин, конечно же, потому что еще 2 картин не хватает, он думает, как поставить. Но пока что вот просто попробовали, вот так вот повесили. Мы взяли самую большую, по-моему, 110 сантиметров. Вот эта полочка. Вот так она выглядит сбоку. Здесь есть прорезь, то есть в нее можно картины класть, если они скатываются, не держатся. И также вот этот угол, он тоже держит картины. Все зависит от того, какая у вас картина, потому что туканы вот в этой прорези стоят, они могут скользить. А вот так, наверное, слишком. Хотя, опять-таки, можно сюда книги, можно сюда картины. Она называется полка для картины киевская. И на эту полку можно ставить все, что хотите, на что у вас хватит фантазии. Самое главное, не тяжелая, по-моему, 3 килограмма или 5. Наверное, 5 это максимально, как ее можно нагрузить. Я точно не помню, но у нас картины не тяжелые, поэтому я думаю, все нормально будет. И последнее, что сделали, это унитаз, вот из-под него коробка. Выкидывать будем вот из-под сушилки. Коробка-сушилка у нас вот эта. Они, конечно, заразы скрипят, но, к сожалению, нет особо альтернатив. Есть очень-очень дорогущая, но с ней тоже какие-то были заморочки, то есть она не крепится как нам надо, она крепится к стене, и нам это тоже не подходит, даже если бы мы захотели бы сильно переплатить. Поэтому, увы. Унитаз вот старый стоит. Не буду даже свет зажигать, мы его сейчас выставили на Авито. Мастер говорит, так и сделайте. Посмотрим, позвонят или нет. То есть недельку постоять, я спокойно могу с ним так вот жить, ничего страшного, он чистый, не вонючий. Поэтому посмотрим. Я думаю, что продадим. Поставили пока за 1,5, как мастер сказала. Там, я думаю, за 500 точно отдадим. Самое главное, чтобы его унесли, потому что за бесплатно тут у нас, конечно, в ЖК заберут. Но как бы за бесплатно, хотя бы что-то отбить от того, что мы сейчас заплатили. И вот, собственно, наш новый унитаз. Тут, наверное, еще надо полы помыть и пропылесосить, потому что что-то он тут делал. У нас точно такой же на студии, у нас точно такой же в трешке, очень его люблю. Тут 2 кнопочки, но мастер сказал, что на самом деле это не особо прям так супер помогает экономить, но тем не менее. И он нам его поставил впритык, потому что, говорит, вот этот люк, он нам не нужен, нам нужен вот этот верхний люк, где счетчики, а это, говорит, для него, поэтому не особо-то и надо. Я не знаю, прав он или нет, и у нас места стало больше, потому что он стоял где-то вот здесь вот, получается, на этой плитке. А у нас стало посвободнее. Так что сделали все, что хотели, отдали 5500 за все эти дела. Я считаю, нормально. Тёме уже поставили итоговые оценки, то есть закончился первый триместр. Правда, непонятно, почему по рисованию не поставлено, хотя он сказал, что 5, конечно же, да, удивительно было бы, если бы не 5. По иностранному 4. По литературному чтению еще ничего не поставили, 4, конечно, все справедливо, я, кстати, совсем согласна. По музыке 5. По окружающему миру 5, технология 5 и физкультура 5. А русский математика у нас нет. Кстати, а почему их нет? Потому что у нас учительница, она говорила, что у нее нет своего еще ноутбука, и мы с ней в зуме. Но все равно, где предмет-то? Как-то непонятно. Или тут за какой-то период, что ли? Нет, тут прям начало. Слушайте, странно, нет ни русского, ни математики. Вот это чудеса. А где же, правда, русский и математика? Нет у нас этих предметов как будто, хотя есть. Интересно. Ну, там 5, правда, за нами ставят. Но нет ничего.
Вот, в общем, такие оценки. Ну, не совсем отличник, да, но я считаю, что нормально. Костя вообще считает, что неважно, какие оценки, ему все равно, лишь бы ребенок что-то понимал. А оценки это, естественно, субъективно. Ну, все это понимают. Но у некоторых это больной вопрос. Мне, в принципе, тоже все равно по большей части, но приятно, да, Тём? Хорошо, что ты отличник. Да, ну ты мне покажи. Бабушка подарила им еще вот такой календарь на следующий год. Смотрите, как блестит, А Гарри. ты посмотри, что сзади. Ой, а сзади? Что сзади? Что это, Тём? Вот такая вот, как будто ламинат. Да, похоже на ламинат. На подставочке, то есть все, сам собрал, собери сам. И на следующий год будем отрывать по месяцу. Подожди, вот так, близко не показывай. Вот так. Ой-ой-ой. Что-то непонятно, темновато немножко, да? Лягушка. Не, подожди, ну-ка. Свет, во. Лягушоночек. Сам сделал. Не на уроке, а просто так, для себя, для души. Дай-ка я его поставлю на свет. Подожди, не видно что-то. Ничего. Во, красавец, лягушонок. Смотрите, какая тут чистота. Ну, я полы, конечно, помою, я имею в виду, что просторно. Не прошло и 2 дней, у нас уже забрали унитаз. Я выставляла за 1,5, сторговалась. Вот сейчас мужчина приехал, он был типа за 1,5, но мы сторговались на 1300. И мне еще предлагали за 1000, кто-то писал 500, забираю хоть сейчас. Ну, хоть сейчас, как говорится, подождем, ничего страшного. Я думала, буду ждать недельку точно. Но выложила в обед в субботу, а сегодня у нас день понедельника, и я его продала и пораньше, но мы сегодня ездили Тёме к стоматологу, поэтому у меня не было с утра времени, мы рано-рано ездили. Так что будем думать, что бы тут поставить. Я хочу, чтобы что-то стояло, что-то висело, может быть, какая-то полка, но что-то нужно, потому что приходим, а Тёме некуда положить его шапку, шарф, какие-то мелочи. Вот кто-нибудь пришел, бабушка приезжала, мы клали на унитаз вчера, потому что очень удобно, ну, крышечка закрыта, он чистый, но как-то тоже, сами понимаете, не вариант. Что-то надо купить, потому что у нас ничего нет. Галошницы вот эти открывные мне не нравятся, потому что у меня нет такой особой обуви, и чтобы туда обувь класть, надо ее помыть. И вся обувь у меня вот здесь вот в шкафу, и я не вижу смысла вот эти обувницы, мне не нравится даже особо визуально. То есть если бы они открывались не вот так, а типа как комодик, да, но такого я что-то не видела, и Костя не особо хочет уж какие-то комоды, поэтому, ну, что-нибудь, какой-нибудь стул, там, не знаю, табуретку. Табуретку вот эту Тёмкину не вариант, потому что мы ей пользуемся, и туда-сюда таскать тоже не знаю как. То есть, если, допустим, надо ее взять, а тут на ней шапка лежит или шарф, не вариант. То есть, конечно, можно шарф или шапку в рукав класть, но нет, я считаю, что должно быть что-то для него. Или, может быть, сюда что-то прикрепить, может быть, сюда какую-то табуретку надо, это не буду показывать, у нас тут обуви еще что-то много, и мешки с переработкой надо завтра унести на мусор. Но вот так вот пока что все висит, это Тёмина зимняя куртка, капюшон уже отошел, и моя зимняя куртка, мой шарф, и все. Осенние куртки я уже убрала. Тёме пока куртка в пору, но это ненадолго. Я жду распродаж, когда будет по скидкам что-нибудь приличное. Ну, 2000 я готова отдать. Потому что, может, он уже вырастет, ему будет не актуально на следующий год. И как мы ходим, то есть вот в этом году особо мы, если мы на дистанционке, скорее всего, до весны, особо это не нужна зимняя куртка, то есть прям какая-то супер-пупер, да. Бэушную я не рассматриваю, то есть можно было бы, да, где-то, но я не хочу заморачиваться. Мне проще новую из магазина, но подешевле. Поэтому будем ждать. В детском мире всегда хорошие акции, когда сезон почти подходит к концу. Буду выжидать. Если кроме детского мира знаете, где купить недорого, то напишите. Потому что, честно говоря, не знаю, в Ашане сейчас выбор плохой. Давно там не было ничего приличного, чтобы много. В нашем Ашане вообще на мальчиков, вот на таких, как Тёма, нет ничего. На мужчин есть, на маленьких детей есть. А вот что-то посередине нет. Я не знаю, в чем дело. Может быть, я плохо смотрю, но я уж вроде ходила, ничего не видела. То есть, если бы он был поменьше, выбор есть. Был бы как Костя, выбор есть. А вот на Тему выбора нет. Хотя вот эту куртку я тоже брала в Ашане, но последний год хорошо закупаюсь уже в детском мире. Просто жду сейчас, когда будут скидки. Так что у нас вот здесь освободился уголок, что-нибудь будем думать. И надо какую-то картину, какой-нибудь постер на вот эту штуку. Как-то я забыла про это дело. Надо посмотреть, что у нас есть. Если ничего нет, то что-нибудь прикупить. А еще знаете, на что хочу уговорить Костю? Какую-нибудь картину хочу над кроватью. Пустовато. Вот заходишь, нужно какую-то картину. Я видела на картинках, там типа колосики, ну, разные, конечно, есть варианты. В Икее мне ничего не понравилось, у нас же купон. Я хочу придумать какие-нибудь покупки на 5000, чтобы этот купон на 500 рублей использовать. Хотя не знаю, стоит оно того или нет, но, скорее всего, будем использовать после 11 января. Хочу картину, вот какую-то красивую. В Хофе есть хорошие варианты, но что-то цены такие, не знаю. Плюс я понимаю, что на сайте далеко не все, поэтому вот будем думать. Можно какой-нибудь там, допустим, черно-белый город, но вот это все серое, черно-белое. Хочу что-то, пусть не вырви глаз, нет, яркое тоже не хочу, но что-нибудь такое. Знаете, вот как в отелях висят, очень красиво. Может быть, даже она пусть будет такая по длине кровати узкая, не обязательно огромная какая-то, но не маленькая. Можно даже несколько картин каких-то повесить, я не знаю. Когда я увижу ее, я пойму, что это она. Но пока нигде толком не была, то есть недавно мне пришла эта идея. Вот поедем в Икею, поедем когда в Хофф,
когда-нибудь, я обязательно что-нибудь себе выберу. В Хофе тоже есть баллы. Бабушка сказала, стул ей уже никакой не нужен, говорит, не надо мне ничего смотреть, потому что ей нужен диван, а раз, говорит, будет диван, то уже ничего не надо в дополнение, поэтому будем смотреть ей еще диван. Не знаю где, но думаю, что тоже решим этот вопрос. Всем еще раз привет, я тут в газете прочитала, знаете, какую новость, решила с вами поделиться, и интересно ваше мнение будет на этот счет, потому что вроде бы я и согласна, а вроде бы и не очень. Это новость о том, что хотят, ну пока еще только хотят, еще это не закон, чтобы права в нашей стране выдавали с 16 лет, потому что якобы, вот как там эксперты, кто выступает за, с 14 лет выдают паспорт, и человек становится якобы самостоятельным, несет уголовную ответственность, может работать. С 16 лет у нас вообще это возраст согласия, понимаете, какого, да, и вроде бы столько прав сразу возникает у человека в 16 лет, куча прав у тебя как у человека, вот тебе еще настоящие водительские права. И садись за руль, и все, езжай. Насколько я понимаю, в Америке там тоже в 16 лет можно получить права, то есть какие-то такие не совсем настоящие, но можно вроде бы как, потому что многие старшеклассники, как нам показывают фильмы, сериалы, уже учатся водить машину, то есть не просто так они учатся, получают потом права и вроде как могут ездить, ну не знаю, сами ли, либо кто-то рядом с ними должен их сопровождать, я не знаю этих тонкостей, но в нашей стране все, я думаю, знают, с 18 лет это дело, то есть как только ты становишься совершеннолетним, ты можешь идти получать права. И вроде бы я согласна с теми, кто говорит, что там 16 лет это возраст согласия, человек уже может работать, может особо так не зависеть от родителей, заканчивать школу, ну многие, да, заканчивают школу после 9 класса, могут идти в какой-нибудь колледж, ПТУ сейчас нет, и могут уже работать. То есть у нас обязательно нужно закончить 9 классов, а дальше уже хочешь учись, хочешь там работай, хочешь ничего не делать, то есть твое право. Но в то же время я согласна с другой точкой зрения, что если начнут выдавать права в 16 лет, то есть понятное дело, что богатые люди купят своим детям машину с этого возраста, это не проблема, и права могут купить, и все что угодно, да. Но те, кто не особо такие богатые, да, у них могут типа дети требовать, чтобы раз можно права, так давай, папа, мама, там, не знаю, раскорячься, купи мне машину, вот я хочу. Такое у нас тоже встречается, некоторые ведь действительно рвутся на 20 медвежат и покупают своим дитяткам там машины, квартиры и так далее, а тут, получается, это еще раньше будет требоваться, потому что те эксперты, которые против, они считают, что в 16 лет просто нереально заработать на машину, то есть можно где-то подрабатывать, но заработать прямо на машину, на нормальную, да, там, не знаю, сколько сейчас нормальная, более-менее самая такая ездящая машина, которая не сломается у тебя, когда ты отъедешь там на 100 метров от салона, ну сколько она может стоить, я не знаю, тысяч, наверное, 300, то есть минимум. Я уже не знаю, какие сейчас цены, но поэтому действительно в 16 лет вот так вот сразу заработать минимум 300 тысяч, ну я не знаю, кем надо работать и подрабатывать. И также я согласна с теми, кто считает, что в 16 лет это рановато, потому что еще ветер в голове, потому что это все-таки еще подростки, и куда им права, то есть они могут просто по глупости куда-то въехать, а с них толком ничего не возьмешь. Хотя уже есть, конечно, уголовная ответственность, но жалко будет, если по какой-то дурости такой молодой человек или молодая девушка просто сядет в тюрьму на полжизни, с кого-то собьет, потому что каким-то одним глупым поступком можно потом всю жизнь себе перечеркнуть. И все-таки не зря с 18 это делается у нас. И мне кажется, может быть, даже и некоторым можно и попозже, да. Хотя как тут определишь, кто-то и в 16 лет действительно серьезный может нести ответственность за себя и даже за своих близких, а кто-то и в 30 лет не может даже за себя уже ответственность нести. То есть тут очень сложный такой момент, и сразу всех под одну гребенку ну никак нельзя. Поэтому вроде бы предложение такое неплохое, а в то же время, ну действительно, школьник еще, да, в 16 лет, потому что школу заканчивают во сколько сейчас? В 17-18. И мне кажется, знаете, можно было бы не по возрасту даже, а вот школу закончил 11 классов, то есть полностью, да, пожалуйста, давай получи права сначала, да, а потом купи себе сам машину. Ну, там не сам ездил, ну, кто кому. По большей части, мне кажется, тем, кому нет 20, покупают им родители все-таки машины, потому что, ну, редко кто в 18 лет действительно начинает работать и прям хорошо зарабатывает, потому что вот я сразу пошла работать, у меня была маленькая зарплата. И даже если бы я пошла на какую-то хорошую должность, да, все равно обычно ты работаешь на каких-то таких не особо высоких позициях и потихонечку там растешь в зарплате, в карьере, и прям вот так вот сразу пришел и купил машину через месяц, ну, как-то редко такое бывает, согласитесь. Поэтому еще такой вариант, что, кстати, вот можно разрешить получать права, но именно купить машину и ездить по этим правам можно будет, допустим, только с 18 лет. То есть ты можешь подготовиться к своему 18-летию, там, подкопить денег, получить права, все попытки там свои израсходовать, потому что ты не приходишь сразу, сел за руль, и тебе сразу сказали, ты молодец, вот тебе права, да, то есть пока ты научишься, пока ты сдашь экзамены, не с первой попытки, всякое бывает, да, то есть некоторые там по 20 раз пересдают, кто-то, ну, редко кто с первой попытки все сдает, правильно? Плюс можно подкопить деньги, да, чтобы на 18-летие торжественно перевязанной ленточкой можно автомобиль себе самому подарить, либо родители там что-то помогут. То есть идея неплохая, но опять-таки надо думать, надо дорабатывать, поэтому вот интересно, что вы думаете по этому поводу. Просто нам до этого момента получается 8 лет,
Но опять-таки не знаю, как там Тёме дадут, не дадут, может он не сможет именно машину, он в принципе говорит, что я не хочу, мама у нас водитель, он как говорит, что ну ты же водишь, ты нас и будешь всю жизнь водить. У него такая своя модель мира, да, что раз мама за рулем, мама всегда будет за рулем. А я говорю, ну как же, ты же там вырастешь, будешь маму возить, маме купишь хорошую машину, да, или там водителя маме наймешь. Я же не всегда буду за рулем, ну мало ли, да, буду старенькая. Но он пока не очень, конечно, это понимает, абстрактное для него это понятие, но тема, согласитесь, интересная, да, вот 16 лет, машина, права, и сам себя куда хочешь вези, сам себе на машину как хочешь зарабатывай. Так что я пока что ни да, ни против. Если бы меня спросили, я бы не смогла, допустим, проголосовать либо да, либо нет. Но вы напишите, что вы думаете по этому поводу. Я думаю, что, скорее всего, такой закон не примут в ближайшие там несколько лет. Но кто знает, что будет дальше. Что? Мнение эксперта. Константин пришел, ну скажи. С учетом того, что сейчас общественный транспорт как-то в почете, и В выделяют почете. все больше общественных полос, а машины все больше в угол заталкивают, то я думаю, что это... Костя на эту тему снял видео у него там на канале. У тебя это больной вопрос, Костя. Не, к тому, что развитие идет в сторону общественного транспорта, удешевление общественного транспорта, удорожание автомобилей. Что-то я не заметил, чтобы общественный транспорт, Кость, подешевел. Ну, в плане доступности, имею в виду, что там проехать быстрее. Кстати, слышали новость? Подожди, ну да, я поняла Кость, тебя. Кстати, слышали новость, что хотят там к какому там 30-му, 35-му году сделать так, что весь общественный транспорт будет типа бесплатный, а машины будут стоить столько, то есть не сама машина, а обслуживание машины и возможность на ней ездить, то есть вот там выехала, ты заплатила сразу, ну типа платная дорога или как-то так, и это будет настолько дорого содержать свою машину, что все резко пересядут на общественный транспорт. Я вот надеюсь, что такое не произойдет, потому что я, честно, не очень хочу, то есть я за общественный транспорт, это здорово, что он есть, но, скажу честно, я хочу иметь свою машину, я хочу в любой момент, куда хочу, туда и качу, поэтому я надеюсь, что до такого не дойдет. Ну, в принципе, это как-то фантастично слишком звучит, но поживем, увидим, конечно. Тоже такой момент, забыла с вами им поделиться, но вот сейчас Костя начал про общественный транспорт, я вспомнила. Так что напишите, что вы думаете уже по этим двум темам, потому что, да, такая тема интересная, особенно в Москве. Москва крупный город, и если еще выпустят, кстати, 16-леток на дорогу, фиг знает, как они там себя будут вести. Посмотрим, конечно, к чему это приведет. Так что напишите свое мнение. А у меня сегодня все. Спасибо большое за внимание. Увидимся в следующих моих роликах. С вами была ваша Любаша. Всем пока-пока.